all jiva, all jivas siddhadeha there, Сиддхадеха имеет духовное but there is not move, но она не двигается. no move, Но сева. no seva, no seva. They are like picture doing seva, Она как like картина. this picture. Она не совершает севу. So this picture is beautiful. Эти картины красивые, beautiful. So they are like picture, all jiva, siddhadeha, that Golu, Vrindavan, Vaikuntha, there is a like picture, there is one beauty. Они прекрасные But картины. not seva, not move. Они не двигаются, они не Like совершают picture. севу. When Guru was, when take initiation, that time Sadguru take initiation. Then there is one Guru, he is Samasti Guru. And it is, here is Vyasti Guru. They are both connection. Они соединяются. So when you take here initiation, Когда вы здесь получаете, and you ask me for your, what is your Siddhadeha? вы спрашиваете You меня, ask me. какова моя сиддхадеха, Then that when I think, когда я what is our медитирую Siddhadeha? и думаю, какова That же time that есть Samasti Guru, И в это время here сама my Сиддхи heart входит give в мое that сердце. Samasti, that Siddhadeha, all kinds of bhav, И все разные 11 бхавы. bhav giving here. 11 бхав And даются в then сердце. Guru will light that and give. И тогда гуру пишет Then- все это из своего сердца Then и a дает connection вам. with you that time. И тогда вы получаете Otherwise no контакт. connection never. Иначе не получается контакт. Without No guru initiation, no connection. нет инициации, нет And not move контакта. that not move, never. И эти сиддхадехи, Up они не to now, двигаются. no, that Guru has, take shelter of Guru's lotus feet, Если мы не принимаем прибежище лотосных стоп Гуру, and that that time no, never that move. до этого времени Have сиддхадеха only не движется. Там они и существуют, но они не двигаются. В like that, like one car, new car, это как подобно машинам. new car, Новым машинам. no driver, Но там нет водителя. no never. И они не двигаются. So when driver will, they are И когда водитель drive сядет that за car will машину и move. начинает ехать, то она движется. So why even not devotees have a siddhadeha? If siddhadeha of non-devotees always doing seva, not seva. Ага. Not move, what do seva? Understand now? Thank you. Because not life. Ага. Сиддхадеха, она не движется, Not и move. севу не совершает. Your siddhadeha, you moving. Я двигаюсь. So when you will go there and that will come to you, then move. That means me and Siddhadeha different. That will come when Gurudev give you that your Siddhadeha this kind and you meditate there. Вы будете медитировать, And bhajan, совершая баджан. that time В это время when your heart clean, ваше сердце очищается. automatically that Siddhadeha comes here Сиддхадеха входит в сердце. and you do that your mind Deha, that is mind Deha now. И вы понимаете, это Yes, я, mind это Deha. мое. And It's mind not- Deha it's me to now. seva, and when come prema, this С body помощью go, ума вы совершаете that севу, that body go there. достигаете уровня према, и когда это Direct. тело Now mind seva, разрушается, and when prem siddhi, that time direct seva. когда вы получаете ситху, Radharani and Krishna. вы попадаете к Радхарани и Кришне. So you should that I am that body, not this. Вы должны думать, я то тело, And не это. take your mind to where is Radha Krishna play. И not отправиться со material. своим умом не в материальный material. мир, а в Take your духовный, mind в то место, где находится I am Радха и playing Кришна, Radha где and они do играют. seva.
И All right. совершать севу постоянно. Mind. С помощью ума. By that Deva. С помощью этого тела. It is sadhana. Такова садхана. It is sadhana. Very clear now. And sadhana, gradually, when come nishtha, ruchi, asukti, bhav, prem, then this body go. Когда это тело разрушается, Have, body have, but sadhak forget. а несмотря на то, что мы находимся в этом теле, мы о Forget. нем забываем. That time is jivan mukti. В это время он джива мукти достигает освобождения. Nitya Bhadha Jiva become Nitya Mukta. Переведите. Нитья мукта before нитья бадха. Nitya Baddha is always Baddha. Always Bhadha. From ancient time. There also Bhadha. Спросил, в духовном мире что тоже Nitya Bhadha? But in spiritual world also нитья бадха. Spiritual are Nitya Mukta. Если мы становимся преданными, уходим в духовный мир, то мы становимся... That is beauty only. That is not action. That is only beauty there. For beauty is that because God kind. God want my all Jeev is my servant. So I will take who is left me, that Jeev also I will take my body. One time. But not bhajan, then God cannot take. Если мы не совершаем баджан, мы там не можем появиться. Еще раз повторю. То есть сейчас мы Нитя Бхадха живем. Но если мы становимся преданными, достигаем духовного... That body, there is thing, that body, that not Nitya Mukta. Because you is Baddha, your body there. Your body there. So, Сейчас ваше тело, оно when you will be Mukta, then that will be Mukta. когда ты освободишься, ты будешь нитья мукта. After liberation, Nitya Mukta, yes? Eh? After liberation, Nitya Mukta. Nitya Mukta, who is Mukta, then Nitya. Again not come here. Nitya. Now Nitya Bhadha. Na Nitya. After liberation, Nitya Mukta. When go there, Nitya Mukta. Сейчас мы Not come anytime. Always seva and seva. Себя это фиксировали или нет? After my Guru Maharaj festival you come. Because now I am busy and many your chinta coming here. Он говорит, приходите после класса. потому If что ваши nicely мысли explain, Я тогда then after. я вам объясню тогда более подробно и лучше. Сейчас он занят. Okay, thank you, Guru Maharaj, for your kindness. Thank you for your mercy. Thank you. Eh? Thank you for your mercy. Thank you not. Yeah, never thank you. It is my service also. God's service. It is God's service. You're so kind. Very So kind to kind, God Bhakta kind, I am Jiva. not kind. From Bhakta Jiva, you make Mukta Jiva. This God is kind, great God service. kind. You should take God Kripa. Through you.